признания. Я вам скажу правду. Не существует определенного предназначения одного в вашей жизни. Просто не существует. Поэтому каждый раз, когда вы хотите искать что-то для себя, каждый раз, когда вы хотите найти свою миссию, предназначение, вы годами находитесь в этом поиске. И в итоге вы разочарованы в том, что, оказывается, вы не смогли себя реализовать. Так вот, давайте вот эти все слова, которые сейчас нам внушают через социальные сети, уберем с вашей головы. Прямо сейчас представьте, что вы забыли их. Больше вы не отталкиваетесь от этих слов, потому что ваше признание в том, чтобы жить эту жизнь. А вот как вы будете жить эту жизнь, решать вам. Создайте ее такой, где вы скажете: мое признание — жить великолепнейшую жизнь. И я так благодарна за то, что я ее живу. Потому что когда вы живете свою жизнь, вы можете найти свое предназначение во всех ролях, которые вы проживаете. В роль мамы, жены, соседки, в роль коуча, швеи. Неважно. Даже когда вы дома моете полы, это тоже ваше признание. Вы очищаете свой дом. Вы создаете в нем уют, ту энергию и ту атмосферу, которую вы хотите. Увидьте во всем, что вы делаете, свое признание. И вы поймете, что вам есть за что гордиться, что вам есть за что каждое утро, когда вы чистите зубы, сказать: я горжусь собой за. И будете перечислять до бесконечности, потому что, живя эту жизнь, вы будете максимально реализовывать себя. А вот если вы будете выживать, то в выживании ваш мозг будет выдавать вам определенные реакции, определенные мысли, формы. И вы будете отталкиваться каждый день, ища свое предназначение, от обесценивания себя, что вы где-то не реализовались, потому что вы так и ищете свое предназначение. Не обесценивайте себя. Вы уже есть самое реализованное ваше предназначение. Вы человек, способный и имеющий возможность